деревья во всю руслан в родиле милиции э, склеров. позвони пожалуйста всем кому можешь правозащитникам всем всем подряд короче уже спилено несколько небольших э, то есть несколько больших деревьев спилено люди еще висят на некоторых милиция не представляется бандиты толкаются э, короче статься в таком духе Да, быстрее надо, если ему еще, конечно, никто не позвонил. Короче, всем, кому можешь, говоришь, и сейчас идет порубка. Ой, я не знаю, наверное, держимся Тут он держимся забирает. Я, я точно не знаю. Но я могу переспросить, давай. документирую события. Алло, скажи, пожалуйста, Руслан, в каком-то райоделе? Держинском Ежинском все, хорошо. И на вид правоохранцев а зараз... на А мы на Зарас на на пенсию. почему вы не охраняете закон? Вы можете объяснить? Почему? Лять. Так, Держинском он райоделе. Я не знаю, он не говорил. Добрый. брать? Один наш пацанчик, Руслан Скляров, в Южинском разделе. Что? Задержали? Да, задержали. Прямо здесь? Скляров, да, здесь. Скляров. Да Короче, ладно, все, я снимаю. остановите, вы здесь правопорядок готовы. А Кому так Кому? Я ему говорил о том, что след, парни, не слазит. Ну не слазит. Вы сейчас добьетесь здесь трагедии. Ну подойдите, с Ну подойдите, Кутина. Нет, я хочу, чтобы вы просили. Подойдите, просто, что вас Ну подойдите, поговорите. С ним. Всем, всем угодно, всем, кто пилит, всем, кто это, где же у вас нет, где полковник, куда он ушел?